Всем привет! Сегодня Ваня, и сегодня будем проходить метель. Сегодня работа немного затянулась. Подписывайтесь, ставьте лайки и комментарии пишите. Нужно выбираться отсюда. Так, тут туда. Нет, тут тоже. И тут тоже. Вот. Нет. Что это шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ничего нет. Сейчас придет, там ничего нет. Быстрее. Погоди-ка. Долго очень. Что-то здесь не так. Да. Что здесь не так, да, правда? Видимо, показалось. Сейчас давай закрою свою дверь. Ты открывайся, ё-моё. Все пароль наш. Так, все сделал. Откроем дверь нашу. И она открыта? Да, открыта. Шкафчика больше ничего нету, да? Нет, ничего нет. Ты увидел доску. Так, ничего тут нет, ничего. Ебать, давай. Черт! Какого черта? Давай. Оп. Еще сейчас. Стопасенько. Все. Я сейчас он там подойдет, что-то там. Потому что ты такой долгий, давай быстрее. А? Там ничего нету. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Что с ним доширак? Видимо, показалось. Все. Давай быстрее. Наконец-то. Так. Открою нашу дверь. Красный ключик. Ключ. Ой, не прикольно. Кружка. Надо. Открываем. Задер. Сейчас это. Так. Давай, даю. Так. Собираем. Уже нашу инвентарь. Кирка наша. Замечательно. Так, давай, быстрее. Закрываем дверь. Так, проверяем. Тут ничего нет, да, ничего нет. Сейчас принесу свою коробочку. Просто ждем. Какой ты долгий, боже мой. Ты хоть там поднимайся долго. Да, вот он несет свою. Сейчас он пойдет и 3 часа будет говорить. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все. Забираем. Прям наш дверчук. Нет. Какого черта? Нет. Все. Осталось, давайте быстрее поднимайся. У меня все есть руки? Или у меня нет рук? Я хочу вот так руки так взять. Давай, быстрее. Угу. Да он старый. Просто медленный и тяжелый. Прошу, открывай дверь.
Не буду. Ты мне конфетку не дал. Я тебе сбегу. Давай. Давай. Есть. Все, только осталось сломать нафиг. Все, давай, поднимайся быстрее. Нет. Где ты, черт возьми? Так, 8. Цифра 8. Так. Что запоминаем тут? Убираем 8. Быстрее. Откроем нашу дверь. Боже, что происходит? Так, 6. Он просто стоит вообще. 6 и еще последняя цифра. Надо идти долго. Собачка меня не пускает. Прям горит. Бегаем. Капец, какой звук. Давай. Поднимаемся. Цифра 7. Все. И мы соберем маску кролика. Этот пока стоит. У нас еще не трогает, похоже. Или трогает. Все, последняя цифра. Все. Забираем. И сваливаем манатки свои. Так. Помог, конечно, тебе просто... Чего тут дверь открыта, там никого нет. Ну ладно, открываем. Все, за 8 минут еще. Ну, короче, это сегодня все. Всем пока.